буду делать натяжитель фасада. Максимально дешевый для таких вот глянцевых дверей из панелей Шик. Уже захоронил. Из ДВП дверь. В процессе эксплуатации может ДВП набухнуть. А эта глянцевая пленка не дает расширяться, и дверь сгибается дугой. Чтобы это не произошло, буду ставить натяжитель на эту дверь. Железный из штанги длинной шпильки. Такие шпильки надо будет врезать по 2 штуки на дверь. Положил шаблон, по которому я буду двигать фрезер для того, чтобы паз сделать под шпильку. Сейчас его выровняю по ширине, чтобы одинаково было здесь и здесь. Шаблон посередине положил. Теперь нужно отметить отверстия, в которых будут закладные натяжители. Линия, по которой идет фрезер, отмечу примерно, штангу положу посередине. Немножко сместить. Можно на глаз оставить, ничего страшного. Так. Здесь у нас будет центр отверстия под сверлом Фостера. С другой стороны. Центр. То же самое с другой стороны. Четыре отверстия есть. Теперь нужно просверлить углубление сверлом, такие вот матрикс. Всего 150 рублей, но он сверлит замечательно. Я покупал за 500, и за 700. Вот этот за 150 почему-то делает отверстие лучше всех. К сожалению, не могу и пылесосить, и сверлить, и снимать все одной рукой, так что процесс сверления, не знаю, может быть, как-нибудь поставлю камеру, крепить мне некуда. Так, одно отверстие есть. Сейчас закладные покажу, как выглядит. Вот такой вот комплект. Стяжка, столешницы. Стоит, не помню, то ли 50, то ли 100 рублей. Такая штука в Мерлине покупал. Вот такая получается комплект. Штука. Здесь у нас будет шпилька. Если немножко выступает, я их пытался обтачивать на болгарке, но это долго, нудно, неудобно. Плюнул на это дело, вставляю так, там, этот миллиметр, я думаю, ни на что не повлияет. Если было бы у меня точило, я бы, конечно, обпилюкать с двух сторон и закруглить, но такой возможности нету. Так, 4 отверстия я проделал.
уже это немножко углубил. Здесь панель у меня 18, там пару миллиметров запас есть по толщине. Но я их уже сделал таких 3 двери, 6 соответственно направляющих. На глаз, в общем, тоже их сверлил. А так, конечно, есть вероятность просверлить насквозь. Надо быть аккуратнее. Так, что получилось? Получилось, что у нас эта штанга находится примерно, должна находиться посередине отверстия с двух сторон. Да, так и получилось. Соответственно, остается сделать паз фрезером и углубить туда эту штангу. Так, такая вот у меня фреза радиусная. Тоже в Мерлине покупал, инкоровская. Штанга замечательно ложится в этот паз. Есть у меня и такая, и побольше, и поменьше. Мне кажется, оптимальная такая фреза используется. Глубина фрезера нам нужна, чтобы штанга легла, целиком воткнулась в это отверстие. Примерно вот так вот выставить. Естественно, до конца сверлить. Выбирать паз не нужно. Нам надо, чтобы штанга была напротив этого отверстия квадратного. Вот такая вот глубина. Мне кажется, оптимальной. Но и делать фрезеровку на видео мне совсем проблематично. Я зажимаю на нужный вылет фрезу, сразу на всю глубину. Делаю паз. Одной рукой пылесошу, двумя веду. Как-то так. Так, обе штанги есть. Гаечки есть на штангах. Гроверы, чтобы ничего не отвинчивалось. Есть такие в комплекте шли, поставил, такие их удобнее затягивать. Ключ можно запихнуть легче. Дальше надо затягивать. Такой вот способ у меня родился для лучшей натяжки. Положить одну сторону панели куда-нибудь, чтобы она немножко изогнулась. Когда пружины вылезут, пружины из штанги, и их проще будет натянуть. Можно увидеть степень натяжки, по звуку определить. Будем продолжать натягивать. Когда я подтянул, можно, кстати, тут придерживать рукой, чтобы она при затягивании не прокручивалась сама штанга. Удобно. А это сейчас буду тоже подтягивать. По звуку слышно, что это уже натянуто. После натяжки фактически получается, что глубина ухода штанги внутри паза влияет на изгиб фасада. Эта штанга есть небольшой изгиб при фрезеровке. Немножко дернул, и эта штанга не выходит из паза. Но обычно они вот так вот все болтаются. Соответственно, нужно теперь найти положение, при котором дверь будет вертикальная, без изгиба. Заглубить на нужную длину штанги, на нужную глубину, опустить и залить его жидкими гвоздями. Так, значит, зафиксировал я так вот саморезами штанги, отвел от стены, подложив пакет в середине. Его единственное надо будет проверять, чтобы она не касалась стены, иначе она, если обопрется, то начнет изгибаться в ненужную мне сторону. Сейчас он стоит ровно. Фасад ровный. С одной стороны гвоздями залил, слева, справа от шпильки.
она приклеится и будет возможность, кстати, и раздвинуть, даже немного. Но вряд ли такая понадобится, и дополнительно натянуть она не будет вращаться. После усыхания сюда меламиновая кромка клеится, 2-рублевая. И эту сторону все равно не видно, если вдруг будет видно, можно кромку приклеить. И в дальнейшем с этой дверью не должно никаких непредвиденных искривлений произойти. У меня 3 таких двери уже стоят 2 месяца. С ними нормально все.